Как дела у вас там? Обыденно. Понятно. Какие вопросы будут к россиянам? Ты из какого края? Я не скрываю, Откуда? я из деревни. Какой? Дыреев. Ну, а какая область, республика, что там? Республика Татарстан. Татарин. Ты татарин или, ну, там просто живешь? Русский, но на Татарстане живешь. Что ты? Что ты? Зачем ты за нацию сразу цепляешься? Ты нацист? Да нет, хочу узнать, потому что, ну, как бы традиции Ну, я татарские тебя меня не интересуют. спрашиваю, зачем? Ты кто? Ты откуда туда? Нация? Ну, Зачем? Ты нацист, что ли? смотри, я украинец из Днепра, я этого не стыжусь. Ты что, стыдишься своей нации? Ну, ладно, я зачем не стыжусь? Я русский, и что? Но русский в Татарстане, вопросов нету. Ну и Я все. бы хотел эту тему поднять. Как русским живется в Татарстане? Нормально. Заставляют вас учить татарский язык? Ты нацист, короче, у тебя как живется? Плохо, война у нас, Россия на нас напала. Война? Когда напал? Да что, ты не знаешь, на кладбище сходи, посмотри, сколько ваших там погибших. Ты сходи. Да подожди, ну у нас сходи, ты же не знаешь, что у вас война. Я-то знаю, что у нас война. А ты как-то так, а что, война? Я говорю, на кладбище на свое сходи. А то ты сразу петлять как-то начал. Что-то ты непонятный Как какой-то. ты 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 настроен, ж ты не ну ты настроен же на нацист. разговор. Что это я нацист? Я что, немец? Я что, в партии НСДАП? Или ты так языком ляпаешь, лишь бы что? Нет, ты нацист. Ты еще скажи, что я фашист. А фашист кто такой? Итальянцы вообще. Нацисты немцы, а фашисты итальянцы. Ха-ха-ха. А что, ты не знаешь? Понятно. Или А туповат в школе не бандеровцы учишь? кто это? Ну, бандеровцы Бандеровцы это кто те, это? кто с Бандерой служили. Ну, ты за Бандеру? Ну, я не против его. У него идеология нормальная была. Он за Конечно, ты Украину боролся. молодец. Украина, Конечно. Украина есть. Конечно, Идея няньку Бандеры, свою работа. защищали-то. Ну, няньку. Ты что сидишь, няньку не защищаешь, нахуй, свою? Какую няньку? Что ты Ты же метешь? Бандера, ну, ё-моё. Что ты метешь? У тебя, знаешь, слова... Ну, что метёшь, Подожди, блин, ты, ё-моё? ты какие-то слова говоришь, смысл который сам не понимаешь. То Няньку свою чё не фашисты, то защищаешь? нацисты, то Няньку. бандеры, то какая-то нянька. Какая нянька? Ну, Ну о чем ты ты свою няньку говоришь? чё не защищаешь? Какую няньку? Что такое нянька? Ну, вы же говорите, там, нянька своя. Нянька, я тебе такое говорил? Не говорю я такой. Нет у меня няньки Ну, никакой. понятно. Ну, а что бандеровцы хочешь-то от меня? От тебя бандеровцы? Да Бандера умер уже сколько? Когда? Убили От его. тебя? Да. Да. А как А он ты умер? все... Молодец. Смотри, представь, Как он какой... умер, Бандера? Смотри, ты его... Бандера как умер? Его убили. Смотри, на самом Где деле... убили его? Не знаю. Смотри, ты тоже не А знаешь. не знать, как он, Как он вот ты же за Бандеру, а как он за Как он? Украину защищался? Брал и Как он защищал. делал? Да, идеологию Что брал. делал, блин? Труды научные писал. Говорил, как правильно бороться за Украину. Не смеши мои седые. Не смешит твое Он отсутствие. в Украине-то не был. А где он был? Ну, если он на Где? В Украине... тюрьме, блядь, Если там. он на Украине В не был, Германии чего там же вы сидел, блядь, боитесь? нахуй. Чего у вас до сих пор Да. жопы горят от него, если он на Украине не был? Так это у вас горит жопа, вы В Бандеру-то. Вы смысле? же просвещаете. Мы просвещаем, а у вас Ты же за жопы Бандеру. горят. Ты Ну видео что ты, ну пришлю смотри, ну тебе. что ты Туда матюкаешься? там. Что ты Смотри, недавно ты же сказал, что... россиянин, высококультурный. Материшься зачем? Ну я ведь с тобой нормально разговариваю. Не Вот я зачем, а нормальный почему? человек. А ты материшься. Для чего? У тебя Ты, слов не так ты хватает? не человек. Ты не В человек, ебать, нахуй. смысле? Так это Ты- ты? А зачем ты меня пытаешься оскорбить? Для чего? Ты думаешь, что тебе силы придаст нашей беседе? Нет. Знаешь, Ты показываешь, вот ты что сидишь ты в нашей, слегка в нашей недоумок. рулетке. Не, я, конечно, Хоть что тебя ты просто... сделаешь, ты Смотри. не сделаешь, не заблокируешь меня. Да здравствует Россия. Показывай. И вот, и Показывай. понял? Да А подожди, ты сосать хочешь у сыкло него? обыкновенное. Ну, Ну смотри, ты, смотри, остановись. Я понимаю, что тебе ну, хочется выругаться, ты сосать хочешь его? ты злой почему-то на меня. Ну смотри, давай я тебе объясню. Потому
понял, смотри. Ну, Бандера, ты сам подтвердил. Я сейчас тебе видео пришлю. Давай, Кстати, ребята, присылай. я как покажу, когда они, ну, Какие ну, ребята? когда Кто он тебя сказал смотрит? за Бандеру. Кто тебя Ну, смотрит? давай, ну, что? Ну подожди, Что ты хотел? смотри, ты дашь мне ответить? А то ты навалил тут, я же должен хоть как ответить, у нас же беседа. Ты наобзывал меня, ну я должен тебе как-то хоть ответить. Я тебя обзывать не буду, но я тебе расскажу так. Если ты думаешь, что ты матюками меня унизишь, то ты не унизишь, потому что я, когда буду монтировать ролик, матюки твои заглушу, тебя слышно не будет. Ты будешь только ротик открывать, с тебя будут все ржать. О, Не правильно. смеши мои яйца. Не будут, да. Вот как ты только начинаешь матюкаться, я включаю сразу. Там либо пикать будет, либо будет просто тишина. Поэтому не Ладно. напрягайся, не ругайся, будь культурным. Я тебе объяснил Ладно. все. Добро пожаловать в нашу Куда вашу? русскую чат-рулетку. Что это она? Ты видел, где серваки стоят? Кто их контролирует? Американцы. Это наша рулетка. А что, это мы создали смотри, вы такую- создали рулетку. А зачем сервера, компьютеры стоят в Амстердаме? Для чего? Ну, чтоб ты спросила. А, то есть ты знаешь, что Амстердам это столица Ну, сообщества? Амстердам. Для чего вы стандарт? Вот, это наша рулетка. Да я ж в курсе. Ты Короче, же... пацаны, которые смотрят будут это русская чат-рулетка. Так, Добро пожаловать. куда? Куда пожаловать? Проходите, короче, ну, Куда пожаловать? нормально все будет там. Куда Этих- пожаловать? Я и так с Вот. тобой тут в рулетке. Добро Куда? пожаловать. короче. Куда? Куда пожаловать еще? Ну я и так с тобой беседую. Кого ты еще приглашаешь? Ну, кроме нас тут с тобой нет Зачем? никого. Я ролик сделаю. Да ролик, куда ты ролик. сделаешь? Куда ты ролик сделаешь? Как ты его Я? сделаешь? Ты с мобилки разговариваешь. Как ты сделаешь? На чем ты его сделаешь? Вот я уже, я не ругался, я чем тебе ты? дятлом. Ты Ну, дура, что ты ли? как птица, которая Ты дура, дуб дерева 08. Как ты Ты сделаешь? дура, что ли? Ну, давай расскажи, как ты будешь ролик делать. Давай расскажи, я даже хочу послушать. Ну, ты же идешь Ну. с записью у меня. Как это? Ты с мобилки можешь запись писать? Ладно, Иди ты мне ответь, а то ты петлять начинаешь. Как ты запись делаешь на мобилке? Расскажи. Ну, где эта кнопка у у меня тебя? запись идет. Покажи, где эта кнопка у тебя. У тебя две кнопки, старт и стоп. Все, дальше. Что, где там кнопка запись? Ну, что ты такое тулишь, блин? Ты думаешь, что Нет, тут ты дура, дурики? что ли, не понимаешь, что Что? другие приложения есть, которые запись с Какие? экрана идет. Как называется? Ну, каким Тебе приложением ты Ну, пользуешься? Начал обзываться. Опять мне придется Ну. тебя запикивать. Ну, мало того, я же тебе Конечно, мало ты- того... я вместо- 100% тебе скажу, что ты... Смотри. Что ты Да я и знаю. сидишь... Смотри, я тебе даже вместо запикивания буду какие-то тасочные эти фразы в твои уста вкладывать. Давай. Ну давай матерись, давай, чтобы с тебя поржали все. И сказали, что есть там какой-то в Татарстане смешной без зуба. Ну, так насмеялись. Он когда, говорит, матюкался, но, говорит, у него свист какой-то выходил непонятный. Наверное, говорит, у него с одного места свисток у него вставлен. Ну, понимаешь, как это работает? Как ты только начинаешь материться, у тебя будет свист, как из задницы идти. Ну, я же могу это сделать, но я же это не делаю. Я же нормальный, Ну, мне культурный похуй, человек. знаешь, хоть что Я делай, знаешь. знаю, что Мне россиянам... вообще... Ты тут... Почему Ты ты должен считаешь, что я... засидеть вопрос, Подожди, там смотри. сидишь здесь, в чат-рулетке, Сижу, нефиг, няньку изучать. Опять какая-то нянька. Что за нянька? Ну, Хоть расскажи, какая Ну, нянька. няньку иди, Какую няньку? О чем ты рассказываешь? Я не пойму, расскажи. родину свою. Родина это у вас. А у тебя нет родины? Нет, она у нас по-другому называется. А как Ну, называется? какая тебе сейчас? Ты будешь говорить, иди вот этот Ну, самый. нянька, ну давай, скажи. Нет. У тебя ни родины, ничего нету. Опять ругаешься матом. Да что ж с тобой такое? Подожди, ты в доме точно так же общаешься с матюками? В каком доме? Ну, ты в доме живешь или у тебя нету дома? Ты на улице живешь? У Ну, меня дома. нет дома я. В семью приходишь улице и живу. начинаешь матом там. Но нет семьи. На детей, на этот самый матом. У меня И нет на детей. работе. Учительница тебя учила Нету матюк. работы. А что случилось? Ну, няньку защищаю вашу. Няньку нашу защищаю. Да. А, я понял. Ты Пушкина вспомнил. А, няня, где же кружка, сердце будет веселей. Ты про эту няньку.
Я понял, это Пушкин. Ну, Ой, я понятно, думаю, нахуй, что ты блядь. так насмешил про Ну, короче, няньку? нет, а ты зачем здесь сидишь-то в нашей рулетке? Я показываю русских из Татарстана, которые матюкаются. А, ну понятно. Культуру показываю Показывай. русскую, которой, ну, наверное, нету. Показывай. Говорит, балет, Толстой. А какой тут балет и Толстой? Тут вот, пожалуйста, ЧМО обыкновенное. Ну, давай еще матюкнись. Смешнее будет, давай. Ну что ж ты, дядя Днепропетровская сдал область. назад. Днепро. Ну, Ну, ты, когда придем, ты что ты прочитал. будешь говорить? По-другому, наверное, будешь Куда, езжать-то, да? куда Не по ты свининому. придешь? Ну, куда ты придешь? Ну, куда придешь, блин? Куда? Скоро Да там же я все пишут уже знаю, все. скоро уже все. Путин уже сегодня американцев встречает. Договариваться, сливать. Так как это? Россию для собирается галочки. сливать уже. Вы Переговоры что, не хочу. понимаете, как Мам, это для пришлите, галочки? пришлите. Какие галочки? Кому эта Ну, галочка нужна? ну для галочки Ну, все кому это. это? Кому эта галочка Ну, нужна? вы эти вот, даже Да эти подожди, как бы, ответь, давай по очереди. Есть же вопросы, будем отвечать. Кому нужна эта галочка? Это же для галочки. Кому галочка нужна? Если он Путин. вам нужно, Нам не... Трампу. Трампу галочка не нужна точно. Как не нужна? А для чего Трампу А что он галочка? опустил? Он же опустил зелю. В смысле опустил зелю? Смотри, к Ну, ты не Путину помнишь, что приехал это? посланник Трампа. Там никакого Зеленского нету. Для чего Путин встречается с каким-то посланником? Для чего надо? Ну, посланник так для чего? Ну для Так чего? Ну если Путин для сказал, да галочки. мне пофигу, все, нафиг всех, мы тут идем на прополую. Ой, пришлите посланника, будем о чем-то говорить. А о чем он может Путин Ладно, говорить? ладно. Э, Вот это последнее, Ну, как бы в Турции было, было. ну, Ну, полчаса. Зеленский звал, говорит, Путин, приезжай, не ссы. Нет, Он при чём прислал тут каких-то Путин? Я говорю, чуваков. В смысле, как это? Путин сказал, будем встречаться в Стамбуле 15 мая. Или там какого, июня. Приехал, Зеленский ждет, Путин говорит, Путин, ты где ты? Путина нету. Прислал каких-то шкетов. Зеленский посмотрел, сказал, да ну вы гоните. Взял и уехал. Говорит, Путин зассал. Ну так и было. что А чё ж там Путин не разговаривать? приехал? Ну чё ж Путин не приехал? Ну кто у вас может войну остановить? Кто в вашей России может остановить войну? Он же хотел войну остановить, Путин. Он же миротворец. Ну, Путин. Ты миротворец, Трамп, наоборот. Да Ты чё? подожди, что, Путин не хотел войну Он же остановить? войну, он Нобелевскую Да хочет подожди, получить хочет. эту премию. Подожди. Ты что? Путин, Ты что, не знала, что ли? смотри, Путин Дура. звал... Опять ты меня пытаешься оскорбить. Для чего? Ну ты дура, Ну, потому подожди, что. смотри, давай я тебе тоже буду говорить дура. Тебе это будет Ну, приятно? говори мне. Ну, тебе пофиг. А мне я не буду карму свою портить. Понимаешь, у меня же карма чистая и легкая. А ты вот это Потому что ты нагнетаешь. мой О, просто. будешь Ты- свистеть. тебя- блядь, Свисток у тебя будет да. гореть. У тебя, блядь, Я ролик такой хороший с очко, тобой конечно, сделал. блядь, большой, нахуй. Я ролик Да, с тобой когда хороший. Опять Ну. у тебя генитальные темы. Ну давай, Почему? что говоришь? Спрашиваю тебя, почему у вас в России Кто популярны такой, что тебя генитальные спрашивает? темы? Генитальные темы. Кто Почему? Кто такой, Я что меня спрашиваю, спрашивает? я украинец, живу в Украине. А ты непонятно кто, Где живешь ты непонятно нахуй где. украинец? Опять заматюкался. Да что ж такое? Представь, сколько Ну, свиста будет. нации такой нет. Какой дед у нации? Ну, нет украинец. Да ладно. Где ты? А кто ж Покажи, вам, где написано украинец нация. кто ж вам по мордам дает? Ну, Кто, ну? Кто по мордам дает? С кем кто волнуете? украинец? Воюете? Нации нет такой. Не, нас нету. С кем воюете? Кто? Ну раз нету, вы с кем воюете тогда? Ну нас Я нету. откуда Нас знаю? не... Ну я понял. Ну давайте так. Ну, Еще да. давай еще посвисти немножко, я пойду. В принципе, я ролик укомплектовал. Я тоже ролик сделал. Все, давай. Чао. Привет твоим подписничкам. Не, подожди. Нет. Культура так и прет. Я извиняюсь, если просто будет вот так много и свиста или там непонятных шумовых эффектов. И смысла там нету никакого. Но показать, какие они, я вам всегда показываю. Идем дальше.